Ще 20 років тому суспільство існувало без інтернету. І Коли він з'явився, перші пошукові системи, перші скриньки електронної пошти з'являлися ось саме на цьому ресурсі. На яху зараз ехо-ера Google і Gmail. Ми подивимося, як виживає Yahoo в цих умовах. blocks from here uh, have you guys been there yet uh, no one pushing us that you know able to accommodate the reason this uh okay there before okay um. uh, feels like. зона отдыха в яку заодно прекрасный способ оттащивать победы над конкурентами. So, uh, Фінансовий склад я хом повторюю повістку пов дня на сьогодні. Уставний куртом буде робитися з західних узбережжя, там де зараз шостого на ранку, тому треба встигнути. Finally, we're getting into the earnings that really matter as the banks started this week. J.P. Morgan and Wells Fargo both reported strong results, based in part on an improving economy. But were the numbers enough? And are they as good as they appear? Nesto and I are discussing. Nesto it looks pretty good. That's the big thing. That's the thing with the Zuckerberg. It, it's he's going to be worth fifty billion dollars, and he's giving up nothing. He's selling absolutely nothing. It's incredible. I totally want to go in that racket. We didn't want to parse all the numbers from Wells Fargo and JP Morgan, mm -hmm. specifically because it's just mind-numbing. You know, it, it doesn't mean anything to come across and, and you know, explain things a lot more. It's a lot more didactic than just being you know, the snarky wise guy who gets interviewed. The uh, you know, snarky wise guy was real, and how cops were using social media to hand out tickets. Are we doing a pause there today or no? Not gonna. Okay. It just, it's odd to have announcement and then S on the next line. It just throws me off a little bit. All right. Can they See hyphen announce dash dashment and drop it? Does that make it better? That would make me pause in a weird way if there's a hyphen. Gotcha. Вот это как раз были те самые слова, с которых, которыми начинала свою очередную программу Мелисса Новеллс, называется "На Trending Now, И нам сегодня посчастливилось побывать не по ту сторону экрана, а непосредственно в самой студии, где происходила запись, где мы видели саму ведущую, как она есть, не через экран, а непосредственно в самой студии. Мы побывали не только в студии, но и там, где эту программу записывают. В общем, мы всю эту кухню увидели изнутри. Это очень круто. Это Yahoo. Смотрите онлайн. Компанию я вообще да, знаю очень давно, еще лет 10 я услышала первый раз там Вот Сегодня мы были в, у них в, в редакции, в офисе с фиолетовыми стенами. Очень интересно, очень такая спокойная компания. Они э, занимаются тем, что теперь они не поисковик, а они теперь э, агрегатор новостей, у них есть еще свои новости. Э, интересно было послушать посмотреть вживую, как делаются видеоролики, у них есть свой продакшн. В общем, интересно было все посмотреть, вот как компания изменила свою стратегию, и это довольно успешно как бы, повлияло на С тех пор, как Майкл Блумберг стал мэром Нью-Йорка, Bloomberg Л.П. наверное, является главным медиа в городе. Тем более, что Нью-Йорк это финансовая столица мира и неудивительно, что наша последняя встреча состоится здесь. Сама по себе встреча в Блумберге осталась за кадром, снимать нельзя. Естественно, что конкуренция здесь очень жесткая, но тем не менее, те, кто были внутри, об этом никогда не забудут. Мы из редакции Блумберга, и все под огромнейшим впечатлением. Это 29 этажей занимает редакция, 12 сотрудников во всем мире 6000 тысяч сотрудников сидит в Нью-Йорке это люди, которые отвечают за все новости в мире. Я думаю, что ну, ни одна новость в мире не может пройти мимо их глаз, ну, если это только не новость про Стивен Кардиша. Очень интересно, как они проверяют факты, потому что от их информации в долю секунды зависит миллиарды долларов людей, которые играют на биржах, которые продают, покупают который имеет дело с деньгами. Я думаю, что ну, это действительно такой мировой центр новостей, который стоило посетить, чтобы понять, а кто, кто стоит за всеми новостями в мире. Я понимаю, что в Минском СМИ таки есть чего поучиться. Это касается, наиболее, мне кажется, менеджмента, управления, координации, возможно, между отделами. Тут мы видим просто перфект координацию, те, как взаимодействуют отделы, как топ-менеджмент менеджмент керує іншими закінчився виїзний модуль для п'ятого року DFJ. Цього року були певні ноу-хау, певні нові зустрічі, нові враження. Я сподіваюся, що вже за тиждень після повернення журналістів додому ми все це зможемо бачити в їхніх власних редакціях, в їхніх власних медіа.